кричит. О, Здравствуйте. Лерочка, и что, это там гости, что ли, пожаловали? Пашка Таня, а? вот гости приехали. Ага, вижу, вижу. Ой, Ивановна, дорогая, да Михална. Где наша Васильевка? А столица такие мат мать городов. Ой, да как хорошо, радость-то какая. А Девчата и гости самого Киева приехали к нам. Что, будем встречать? Молодцы, молодцы. Нововасилівка російське селище в Україні на Запоріжжі, у 18 столітті його розбудували старовіри. Православна церква дала цій течії прізвисько молокани, бо пили молоко в піст. Молокан примусово переселяли на Приазов'я з Росії, щоб імперією не ширилася їхня віра. Ми зацікавилися Нововасилівкою після того, як в Україні ухвалили закон про корінні народи. Це розізлило російського президента Путіна. Закон дає більше прав таким народам, але росіяни ним не вважаються. Путін сказав, що цей закон обмежує їх права і робить їх людьми другого сорту в Україні. Ми приїхали подивитися, як живуть росіяни в українському селі та чи відчувають вони, що їхні права пригнічуються. Людей не обманывали, трудились честно. Но, может быть, как-то кому-то не угодили. И царю батюшки написали челобитную и разрешил им собрать семьи, да поехать на поселение сюда, в Таврию. Вот как с 23-го года приехали, вот так и живем. Наверное, с такими чемоданами, смотрите, с деревянными чемоданами. Приезжали новосельцы на поселение сюда. Не нельзя сказать, что молока не уж были прямо аскеты, нет. Да, были духовные песнопения, было и светское песнопение. Сегодня у Нововасильевцы живут нащадки молокан. Линки спевают в ансамбле «Райская птица», выполняют песни украинскую та российскую. Виступають на фестивалях, займаються благодійністю, опікуються власним музеєм. Сучасні молоканки живуть на кілька мов, культур, кілька ідентичностей. Люблять святкувати. І 9 травня, і День Незалежності. Амінь. амінь. А от це у нас наші куль. Це последняя фотографія наших односільчан. Здесь наши дедушки, здесь наши папы. Мы каждый раз 9 мая приходим сюда и говорим «Папа, с праздником!» И когда 9 мая гремели оркестры, цвела сирень, и мы были такие счастливые в блеске этих медалей, вот это наша икона. Вот этому мы молимся и говорим «Боженька, сохрани нов Васильевку!» И не дай, не дай Бог! пережить то, что пережили они. Светлая им память. А еще в этом году Райская птица участвовала в региональном да, Ольга Ивановна, да. фестивале ⁇ Мы украинские ⁇ Разные, но мы украинские. Мы живем в Украине родной, солнечной, хлебосольной, щедрой. Ну как... как в самой родной семье. И вот последняя наша поездка увенчалась тоже вот таким, такой наградой. Это буквально было вот 19, 19 июня, когда мы готовимся праздновать самую дорогую дату, 30 лет независимости Украины. И среди всех народов, и всех коллективов, которые были приглашены на этот праздник радости, творчества, талантов, шла райская птица. Поселок ново Васильевка, Мелитопольский район. Наши девочки пивульни На городе черноречка, черноречка, черноречка. Мама люблю, люблю Тін сказав російським каналам, мовляв, тепер після прийняття закону росіяни в Україні відчуватимуть себе меншовартісними і навіть змушені будуть виїжджати звідси. Що така політика витісняє російську мову і розділяє колись єдиний народ? А що про це думають самі росіяни в Україні? Ми попросили їх прокоментувати найрезонансніші висловлювання Путіна. Я вважаю, що взагалі, українці і руські це взагалі один народ. Вот смотрите, руководство Украины, сегодняшнее руководство сегодняшней Украины, явно недружественное к нам. Это совершенно очевидное дело. Иначе трудно было бы объяснить проект закона, который сейчас внесен президентом в Раду, а именно о коренных народах, где русский народ объявляется некоренным на этой территории. Но это вообще просто уму непостижимо. Это, знаете, сопоставимо так по своим негативным последствиям с применением какого-то оружия массового, массового, поражения. Это серьезное дело. у нас были в притесняют? притесняют? У нас нет. Притесняют? Вот представитель да, департамента. ничего. Представитель не власти. Не... Представитель власти Надежды Михайловна. Сейчас, если она захочет, мы будем спилкуваться на украинском языке и поразумеемся. Это все политические игры. Если кто-то нас притеснять, мы умеем себя защитить и свою культуру. Но мы такого не испытываем. Вот мы знаем, как мы живем на Украине, а другие пусть нам не рассказывают, как живут и как притесняют. Я украинка. А я на, И на... я три года хожу, ни разу мы политику, вот есть бывает, знаете, выпью там и начинается. Более ненавижу. Политика нас тут, мы вообще не говорим. Не говорим. Нас никто не и мы, не мы, мы не любим даже и мы тут все смешанные тоже есть и украинцы и мужья у нас и деды там и Муж все тоже украинцы мы русские но рожденные в Украине и Украина наша родина но русский язык в нас, в каждом, с молоком матери, мы не политические организации, мы национально-культурное общество, мы поем, мы любим всех, мы за мир во всем мире. Гонимые, притесняемые не поют от души не танцуют и не угощают Пенсеры. от чистого сердца. Не прячу, Каганцы <пасиликанцы> полягали спать, я за ты вареники тайни карты А я все дивлюсь, а моя Маруся, а я все дивлюсь,